Я очень часто наблюдаю за людьми и пытаюсь понять, какие тайны они скрывают, какие скелеты хранятся у них в шкафах. Потому что за любой миловидной улыбкой может находиться какой-нибудь жуткий секрет. И абсолютно любой человек из тех, которых я вижу каждый день, мог убить Дениса. Денис, конечно, это местная легенда. Это человек, которого, мне кажется, знали абсолютно все вот в нашем районе, там, где я живу. Это был такой обычный парень, которому было лет, наверное, 26-27, я уж точно не помню. Но по развитию он был на уровне ребенка. Такой, знаете, немножко умственно отсталый. Ну как немножко? Не немножко, у него был какой-то прям диагноз, у него была инвалидность, но я не помню, как вот звучал его диагноз. И вот он каждый день, вот с утра и до вечера, часов до 9, бродил у нас по району, потому что на работу его не брали, друзей у него особо не было, поэтому он вот так вот ходил туда-сюда, цеплялся к прохожим, задавал им какие-то дурацкие вопросы детские. Он не представлял никакой угрозы, он был совершенно безобидный, но дурачок. Он и ко мне постоянно подходил, цеплялся. Вот. Любил раздавать комплименты бабушкам, девушкам, женщинам, в общем, всему женскому полу. Вот. Но девушки его не боялись, потому что, как я уже сказал, он был на уровне ребенка, никакой угрозы абсолютно не представлял. Вот. Лично я к нему испытывал, наверное, какое-то сочувствие, жалость. Даже, наверное, не столько к нему, сколько... Ой, там птички красиво полетели. Не столько к нему, сколько, наверное, к его матери и бабушке, потому что они занимались его воспитанием, содержали его полностью. Вот. И в один прекрасный день Денис не вернулся вовремя домой. Бабушка с мамой, естественно, забили тревогу, стали его искать. Он не пришел и на следующий день, и тогда уже всем стало очевидно, что произошло что-то нехорошее. Вот. И где-то спустя 3 дня его нашли. Нашли его тело возле реки в кустах. Его убили. Я не знаю, конечно, подробностей. Его там забили до смерти, либо его зарезали. Ой, божечки, это что такое летает? Это шмель. Надеюсь, ты не собираешься меня кусать? Улетел. Короче, я не знаю подробностей, но то, что это было убийство, это 100%, потому что, это было заключение полиции. Милиции, точнее. У нас до сих пор еще милиция. Все, конечно, в нашем районе были в шоке, потому что, я живу в таком достаточно тихом городке, в тихом районе. Каких-то прям убийств у нас очень редко происходит. А тут убили парня, который на самом деле не представлял никакой угрозы, который был абсолютно безобидный. И для всех это было реально шоком. Его мама вообще долго не приходила в себя. На его могиле она поклялась, что найдет тех, кто это сделал. Но вот, кстати, прошло 2 года, и до сих пор убийца или убийцы не найдены, насколько я знаю. И вот у меня после этого случая появилась какая-то такая странная фишка. Я, когда гуляю у себя по району, я часто смотрю на людей и пытаюсь понять, просто фантазирую на тему того, что они скрывают. Потому что ведь вполне вероятно, что я вижу убийцу Дениса каждый день. Ведь это может быть кто-то из моих соседей, может быть какой-то знакомый, может быть подростки, которых я вижу каждый день. Странная, конечно, немножко такая вот особенность у меня, но я просто не привык сталкиваться вот в реальной жизни с убийством. Поэтому для меня, наверное, это было что-то такое очень неординарное, что оставило какую-то психологическую травму. Даже не знаю, зачем я вам это рассказал. Просто так. Хотелось поделиться. Мы
в остросюжетном триллере. Мы заблудились, мы не знаем, как выйти из этого места. Таня, давай вытопчем на траве слово «help». Писька! И если самолеты будут пролетать, они нас найдут. Писька, давай вытопчем. Давай писька, да! Таня, я что-то не вижу там выхода никакого. Вот я иду такая, записываю свой влог такая, и сзади идет какая-нибудь хрень такая вот, да? Растение, да. Человек растение. Это твоя темная сторона. Моя темная сущность. Скульптура юности. Это скульптура юности. Она интерактивная. Вот вокруг нее собираются много туристов. Это интерактивная скульптура постоянно перемещается куда-то, постоянно меняется. Можно ее найти, потерять и обнаружить. Едем с Таней в путешествие. Наконец-то. Моя везет меня куда-то на Бали. Цагельню я тебе. В Цагельну. Ну почти Бали. А я могу здесь... Можешь открыть мне окно, чтобы я высунула голову и вот так вот ехал, типа, чтобы волосы развивался. Как в фильме, и твоя башка сносится этим столбом там к хуям вообще. Да, ну открой мне, я хочу ехать и вот так вот голову высунуть. Я высунуть. забрызгала кровью машину? Ну пожалуйста. Таня не хочет, чтобы я ехал как в кино. У меня это окно нет. Ты просто жадная. Ну и это тоже. И ты мне завидуешь? Ты завидуешь моей красоте, моему таланту, моей молодости. Ой, вообще. Завидушка. Завидушка. Таня за растением, оказывается, приехала. Я думал, она меня завезет в темный лес и убьет. Я хочу воссоздать у себя вот эти вот все условия, во дворе, как бы в саду, чтобы ты от меня пробирался мимо, через кусты, они подрастут такие, я еще возьму какие-нибудь колючие такие, знаешь, с иголками, чтобы ты рвало тебе кожу и кровь была. Таня, ты мне пару минут назад говорила, что ты хочешь купить растения для того, чтобы они были твоими друзьями. А чем я тебе не друг? Я такое же растение. Ой, мне кажется, мы мешаем этим женщинам проехать. Нет? Мне кажется, такова жизнь, что кто-то кому-то обязательно мешает. Увы, ах. Господи, как она на меня смотрит? Как будто влюбилась. Я занятый вообще-то. Просто она увидела в тебе растение, за которым вот, собственно, она приехала. Она такая, о, какой цветочек! Я же тебе сказала, что сразу, особенно вот такие вот женщинки. Я дорогой цветочек. Таня, какой я цветочек? Назови. Не сильно дорогой. Не, по названиям. А, по названиям? Кактус. Да нет. Колючий. Нет. Я бы сказала, знаешь, такое, что-то такое... Укроп. Нет. Укроп — это цветок. Господи! Откуда в тебе столько знаний? Я был отличником до 9 класса. Я бы тебя, наверное, все-таки сравнила с орхидеей. Ого. Да, с орхидеей. Ничего себе. Потому что ты... Я ожидал чего-то похуже. Да? Нет, орхидея, я думаю. А орхидеи, они с прибабахом такие, они эукариоты, по-моему. Короче, они из воздуха собирают влагу, вот эти вот, все вот это вот, они такие из воздуха, вот это вот. Ой. Ну, я воздушный знак зодиака, водолей. Звучит, да? Съебан свой уже, да? Уже так повеяло орхидеей. Но так как ты же душой вот в Скандинавии, да, там, где вот ты мог бы на дереве, Да. то в наших широтах ты комнатное растение. Ты просто комнатное растение. На забаву, так сказать, девкам. Напишите в комментариях, какое я, по-вашему, растение. Мне кажется, Ой, нет, орхидея. какой я, по-вашему, цветочек. Растение нормально. Я хочу быть розой. Вот этой пошлятины? Пошлятина, да? Конечно. Орхидея Ты получше. вообще не роза. Ну ладно, буду орхидеей. Ты вообще Таня, не а роза. кто ты по знаку цветочка? Не знаю. Какой ты цветочек? Мне кажется, какая-нибудь кровохлебка. Ну ты не роза, точно. Я не роза. Ты не роза. Я могу быть иногда розой.
Ну, не в основном, знаешь, ромашка, это, Таня. Розы Степановны. Иногда могу быть, если заплатят. Есть такая хрень, если ты поешь грибов, я думаю, что, в принципе, Ты гриб, Таня. Таня гриб. вот эти вот, знаешь, в Амстердаме продают в коробочках. Вот. На это я. Короче, перед вами нежная орхидея. И гриб. Таня, мы едем за смертью. Смотри, гробы. это гробы. Ну а почему они такие трапециевидной формы? Ну а что Точно, это? Это гробы. Да. Обалдеть. Мне кажется, это дурной знак, Таня. Веди, пожалуйста, аккуратно, ладно? Будет неуютно, да, если тебя гроб накроет? Да. А с другой стороны, сразу, знаешь, Таня, не надо вот эти оформлять все процедуры, сразу как бы в гробик и под Самое землю. прикол, что это вот я ездила за этими, ну, за бревнами, да, за дровами, за коровами, которые на мясокомбинат, но за гробами я еще не ездила. Таня, это жизнь в Беларуси. Я первый раз вижу, что так в открытую, вот так вот без вот так Ну, вот не гробы прикрыто, везут. вот так вот вообще. Стыдоба Какой-то какая-то. эксбиционизм. Вот это хрень. Эксбиционизм какой-то. Мне страшно. Потому что я за рулем. Да, потому что ты за рулем. Да, я поеду за рулем, Таня. Таня, это новая часть пункта назначения. Да, кстати. Ну это какая-то, знаешь, история такая, пункт назначения с юморком. Ну такой. да. А давай один стырим. Останавливайся, я выбегу. Блин, реально гробы. Блин, какие-то они... Ну, они дешевенькие какие-то. Дешевая, да. Ну, Да, это- дешманские. Это для алкашей. Ой, тьфу, я за ними чуть не поехала. Ну, поаккуратнее. Я вот, кстати, когда себе ресницы, ламинацию делаю и бровки дыбом, я становлюсь такая понежнее. Реснички, да, это процедура реснички дыбом и бровки дыбом. Вот это вот. И оно сразу такая, это была такая... Тетка. Бля. Ну, типа... А щас девочка, А сейчас да. такая девочка. Еще усики поудалять, и вообще отлично будет. Ну, я уже начала. Молодец. Да, я же сходила на лазерную эпиляцию. Кстати, всем советую. Водолей. Водолей. На планете водолейских водолеев это самый водолейский водолей. Рыбак. Рыбак. Стой! Иди туда и иди вперед. И выходи на дорогу. Куда идти? Вот, оттуда иди на дорогу, вот через эти кусты цветные. Хорошо. Get up each day when my hopes facing down, down, down. Clocks in the rain. Надо было снимать, как ты сыпешь на себя траву. Для кого я стараюсь. Все получилось. Красиво. Естественно. Классно. Song, song, song. Все, а там поглотила тебя тьма. Я таки выставлю. Подожди, я красиво иду. Все можешь рассказывать. Не, ну потом, когда будет. Хорошо. Таня стесняется. Не, ну я просто... Хочет какую-то тайну рассказать мне, но не, чтобы вы не подслушивали. Таня, все, я выключаю. Чик. Чик, выключила. Рассказывай свою тайну. Это очень таинственная тайна. Ты кого-то убила?
Ты кого-то съела? Ладно, ладно, выключай. Все, ладно. Давай я сниму штаны. За деньги. Давай я сниму штаны. Снимай. Ребят, смотрите, 1:30 ночи, и я слышу, как у меня за окном что-то шкребется. Я пытаюсь понять, что это такое. Это животное или это человек? Я надеюсь, что это все-таки животное. Может быть, это ежик, потому что кажется, что это что-то небольшое. Сейчас поднесу камеру к окну, может быть, будет слышно. Короче, ребят, рассказываю насчет ночного происшествия. Я тут провел расследование и выяснил, что это такое вообще могло быть. В общем, загадочный синий свет, который появился на грузовике, это был, очевидно, свет от фонарика, либо от мобильного телефона, ну, скорее всего, от фонарика. Встает вопрос, кто там мог светить в 1:30 ночи? В этой стороне у нас живет одинокая пожилая женщина. Ну, как одинокая. У нее есть сын, но он с ней не живет. Она живет одна, из квартирантов у нее только штук 5 или 6 котов. И, скорее всего, выходила именно она. Но теперь встает новый вопрос. Что она могла делать в 1:30 ночи на улице? И почему она там шкрабала? Потому что звук был такой, как будто она там либо что-то закапывала, либо как будто бы точила свои ноготки о стены дома или там, не знаю, о забор. Может быть, она там труп закапывала, может быть, клад, я не знаю. Но мне очень интересно. Если это вдруг повторится сегодня ночью, там, или завтра, или через день, через два, я возьму камеру и попытаюсь за ней проследить через забор. Вот. Если она там закопала труп, то я это дело сниму на камеру и буду ее шантажировать. А если закопала клад, то я его откопаю. Стоять! Я травмировался. Куда ты поехал? Мне надо оказать первую медицинскую помощь. Сфоткай меня с колокольчиками. Клещей наползет. Никаких клещей. Я тут фэшн-фотографии делаю. Посмотри, как стильно. Женя, посмотри, как стильно. Вот так красиво, смотри. Короче, в том месте, где мы с Женей находили презервативы, мы сейчас просто катаемся в этом лесу, остановилось несколько машин. И там мы видим много людей. И вот, скорее всего, эти оргии устраивали именно эти люди.
Сейчас я для... уеду, даже не Сейчас хочу я для вас этого немножко человека. поснимаю. Сейчас я для вас поснимаю. Сейчас мы узнаем, кто участвовал в этих оргиях. Давай остановимся и спросим у этих людей. А это вы здесь презервативы забыли? Вырубала. Да это они. Смотри, еще третья машина подъехала. Блин, все. Причем здесь, я ошибаюсь, или это одни мужики? Одни мужики. Еще фотоаппарат у одного. Опс. Так. Женя, улыбнись, я тебя снимаю. Все, я их зафиксировал. Ну там получается очень много мужчин и одна девушка. Ты видел? Там реально очень много мужчин и всего лишь одна девушка. Ты ёлупень, знаешь такое? Ты вот сейчас смеешься, а я только что провел целое детективное расследование и выяснил, кто там совокупляется. Что ты несешь? Не завидуй. Знаешь, мне пора открывать свое личное детективное агентство. Охуенно. Да ты подумай, это реально они. Люди приехали машины рекламировать, свои Тесла. Ну а почему они остановились? камерами. А почему они остановились именно в том месте, где были разбросаны презервативы? Это они устраивали там оргии, либо жертвоприношения какие-то сатанинские. Ай, Валера. Женя просто не такой интеллектуальный, как я. Конечно, куда ж мне там? Да, это 100% они. Причем реально там одни мужики и всего лишь одна девушка. И она так, знаешь, на меня так подозрительно смотрела, когда я снимал. Она явно о чем-то догадывалась. Она догадывалась о том, что я о чем-то догадываюсь. Давай вернемся, спрячемся за дерево и поснимаем на камеру. Я не хочу, чтобы меня побили. Я хочу участвовать в этой оргии. А ты не хочешь поучаствовать в этой оргии? Хочешь побыть на месте этой девушки? Женя обзывается на меня ёлупанем. А знаешь, о чем это говорит? Я тебе сейчас как психолог скажу. Какой ты да психолог? Пожалуйста. Квалифицированный, я квалифицированный психолог. Я даже не хочу слышать. Это говорит о том, что говоришь на меня, переводишь на себя. Я только что услышал какие-то странные стуки. Причем у меня было ощущение, что эти стуки доносятся из тумбочек. Мне теперь даже страшно открывать их. Что это были за стуки, я не знаю. Почему их сейчас нету? Вот я уверен, что если я сейчас выключу камеру, они опять появятся. Сейчас покажу, откуда доносились эти стуки. Вот из этих ящиков было ощущение, что кто-то там сидит и постукивает. Вроде никого нету. Печенки скушай. Короче, ребят, рассказываю, что произошло этой ночью. Значит, дело было так. За полночь я пришел сюда, на кухню, для того, чтобы сделать себе чай. Ну, у меня есть такая традиция, я люблю на ночь напиваться чая, либо кофе. Вот, не знаю, зачем я это делаю, но вот как-то так повелось издревле. В общем, поставил я воду, сел на этот стул. Ну, нет, смотрите, как это было. Я сажусь на стул и слышу, как в этой части кухни что-то стукнуло 2 раза. Вот так вот, тук-тук. Я как-то сразу это соотнес с тем, что я сел на этот стул и как-то вот спровоцировал этот звук. Потому что дом все-таки старый, одно за другое цепляется. Но я решил проверить, поэтому я встал со стула, еще раз сел и снова услышал этот стук. Тук-тук.
Ну, я как-то расслабился, я подумал, что это вряд ли, не знаю, там домовой, барабашка, это, скорее всего, я спровоцировал. В общем, сижу, жду, пока закипятится вода. Проходит, ну, не знаю, там, наверное, секунд 40, может, минута. И снова в этой части кухни я слышу тук-тук. И вот в этот момент я уже немножко напрягся, потому что я-то со стула не вставал, я не двигался даже. И вот этот вот стук, тук-тук. Я решил пересесть на другой стул, вот в этой части кухни. Пересел, сижу. Вроде сначала тишина, а потом, опять же, где-то через секунд 40 в этой части кухни тук-тук. По мне уже немножко побежали мурашки. Я подошел к выходу из кухни, стал вот здесь вот на пороге. Стою, жду и снова слышу тук-тук. В этот момент я понял, что мне нужно это снять на видеокамеру. Я пошел в свою комнату за видеокамерой, пришел сюда с видеокамерой, сел, включил ее. И думаю, вот, сейчас я запишу доказательства существования потустороннего мира. Но, как вы понимаете, как в любом классическом фильме ужасов, вот этот вот стук внезапно прекратился. Я здесь сидел, наверное, минут 5, ждал, пока он повторится, но его не было. Я не знаю, что это было, ребята. Может быть, это полтергейст, может быть, домовой, может быть, барабашка, может быть, какая-то сущность, может быть, это, не знаю, то, что дом старый, он там трещит в каких-то местах, а я как-то все это притянул за уши. Но ночью, за полночь, это, знаете ли, было как-то очень жутенько. Я все узнал. Насчет вот этого ночного происшествия у нас на улице с пожилой соседкой. Я выяснил, что она там делала возле своего двора. Я просто провел детективное расследование, и оказалось, что эта женщина просто косила траву возле своего дома. Вот и все. Все максимально просто. Вопрос, конечно, почему она это делала в 1:30 ночи, но здесь тоже все, мне кажется, очень банально. Она нелюдимая, и ей, скорее всего, просто не хотелось ни с кем общаться из соседей. А вот это вот синее свечение, которое вы видели на машине, это был свет от ее фонарика, который она одевает на голову. Вот. Как я об этом вообще узнал, я просто недавно ночью возвращался домой и как раз встретил эту женщину, она там что-то носила себе во двор, и у нее на голове был этот фонарик с синим светом. Ну, я уже как-то так сложил 2 плюс 2 и понял, что, скорее всего, она просто косила траву, потому что газонокосилки у нее точно нету, она обычно использует косу по старинке, и вот этот вот звук, шуршание, которое я слышал у себя под окном, ну как под окном, мне казалось, что это было где-то у меня под окном, но потом, когда я открыл окно, я понял, что это чуть дальше, там, возле нее. Вот это шуршание, это был звук косы. Все тоже максимально банально. Есть у меня вот эта детективная жилка. Я вообще в будущем планирую открыть свое собственное детективное агентство, в котором я буду раскрывать... Нет, в котором буду работать я и Таня, и мы вместе будем раскрывать какие-то сложные, запутанные дела. Вот, такие планы на будущее. Ребят, на этом я буду заканчивать свой влог, который получился немножко с таким криминально-мистическим вайбом. Но мне это даже понравилось, мне кажется, атмосферненько получилось. Я думаю, свои законные 150 просмотров я, как обычно, наберу. Что касается тех звуков, которые были у меня на кухне, я пока не решил эту загадку. Я не знаю, что это было такое, но не исключаю, что в одном из своих следующих влогов
я докопаюсь до истины, решу этот ребус, потому что у меня все-таки аналитический склад ума, как бы, да, я интеллектуал. Поэтому смотрите мои следующие влоги, и вы тоже будете такими же интеллектуальными.